дети, к завтрашнему дню вы должны подготовить доклады. Кстати, сегодня в нашем классе новенький, его зовут Боб, он иностранец. Глория, ты будешь с ним. Чего? И как мне его понимать вообще? Боб, это чё? Боб, зачем ты написал на английском? Что мне теперь делать? Скачай приложение Яндекс с Алисой. А, точно, Яндекс с Алисой. Благодаря приложению Яндекс с Алисой Глория перевела текст Боба, и они весело провели время. Ого, какой крутой доклад. Это Молодцы. с помощью приложения Яндекс с Боб, Алисой. ты что, говоришь по-русски? Теперь да.